Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна а також Чорноморську телерадіокомпанію у студію Костянтин Крупський. Це програма країна здоров'я. А сьогодні буде зустріч з акушером гінекологом Ларісою Жабіцькою. Добрий день. И будем мы говорить вроде бы с первого взгляда на тему, которая не касается как бы доктора-гинеколога и акушера-гинеколога. Это про заболевания, которые передаются половым путем. Но где-то подсознательно я ощущаю, что вот эти вот заболевания, они очень влияют на ту сферу, которой занят именно акушер-гинеколог. Да, вы правильно заметили. Да. Тогда что такое инфекции, которые передаются половым путем? И как они вообще передаются половым путем? Инфекции, которые передаются половым путем, нас больше интересует именно заболевания, которые они вызывают. Это большая группа инфекций, которая Всемирной организации здравоохранения выделена в три большие группы, рассматривает около 20 таких заболеваний. И основными группами являются классические... Так званые традиционные венерические заболевания ⁇ это такие заболевания, как сифилис, гонорея, э, мягкий шанкр, гранулема венерическая, э, более э, такую масштабную, обширную группу по распространенности составляет заболевания, которые передаются половым путем и, как правило, поражают половые органы женщины и мужчины. Это хламидиоз, трихомоноз, генитальный герпес, генитальный кандидоз. И третью группу составляют заболевания, которые могут иметь как половой путь передачи, так и бытовой. Это папилломовирусные инфекции, гепатит Б, лемблиоз. И еще особую группу сейчас составляют инфекции, которые еще не определенную роль играет, в, э, так как они э, могут в, возникать, э, э, так как они могут определяться в организме здоровой женщины и мужчины, но в то же время передаются половым путем. Это генитальные уреоплазмы. Уреоплазма уреолитиком и микоплазма гоминис. А, я так понимаю, что вот по классике, по всем, я не знаю, там, рассказам ранее, вот тот, кто там что-то там пьет, гуляет, вот только он может там заболеть заболеваниями, которые передаются половым путем. А если вот я уже женат и уже вот э, э, и все, и не гуляю и никуда, то вот я как бы не могу заразиться никакими заболеваниями. Так ли это? Я, я же сказала, что основной путь передачи этих инфекций половой. Основная профилактика. Инфекции, передающиеся половым путем, это надежная контрацепция, презервативом. Но если более глубже рассматривать ваш вопрос, то эти инфекции, они носят бессимптомный характер. То есть можно говорить о латентной форме инфекции, персистирующей, когда заражение произошло очень давно с самого начала половой жизни, и инфекция э, находилась в организме, э, может быть э, осумкована, но микроорганизмы не теряли своей жизнедеятельности, и при проявлении особых факторов благоприятных, в том числе, как вы заметили, алкоголь, переохлаждение, снижение общего иммунного статуса может вызывать обострение и рецидив этой инфекции. А если я вот, ну, вообще вот, еще ни разу не вел половую жизнь, да? я там 16-летний подросток, то можно, допустим, считать, что у меня нет никаких заболеваний ну, вот, на 100%, или они у меня уже есть изначально, там, от мамы, я не знаю, там, польза там общим душем каким-то там бассейном и все равно оно может быть и проходить как-то во мне бессимптомно значит трансплацентарный путь передачи то есть от матери к плоду он конечно на сегодня играет огромнейшее значение потому что очень высокая частота инфекции передающейся половых путем у молодых женщин, то есть у потенциальных мам. Поэтому трансплацентарный путь передачи той же самой хламидийной инфекции возможен. Но в таком случае хламидийная инфекция, как правило, вызывает у новорожденного пневмонию, Какие-то формы гепатита, то есть поражение печени, почек, легких, но не половые, но не заболевания, репродуктивные. Оно систему. как бы перетрансформируется да, в какие-то да. другие У там, подростков есть риск возникновения папилломовирусной инфекции, которая может передаваться бытовым путем. Это через полотенце, ванну и так далее. Но это, э, как правило, те типы э, вируса папиллома человека, которые не являются высокоонкогенными штаммами, то есть они не влияют на развитие, там, допустим, у женщин рака шейки матки. Это шестой, одиннадцатый тип. А папилломы это что вообще такое? Ну, то есть простым языком что это? Папилломы это, это э, разрастание ткани. Если это кожные проявления папилломы, то на коже. Если это на слизистых, то это на слизистых. Как правило, она поражает, если мы говорим о вирус папилломы человека, у женщин это он эпителиотропин, то есть он тропин к шейке матки. Это поражение шейки, именно цервикального эпителия с развитием предраковых процессов шейки, так называемой цервикоинтроэпителиальной неоплазии. Также вирус папиллома человека 6-11 типы может вызывать кожные проявления папиллом и также на сегодня очень достаточно распространенный врожденный папилломатоз дыхательной системы у новорожденных детей. Вот именно в данной ситуации идет речь о трансплацентарном э, пути. А есть витач. же вакцина, да, какая-то современная, которая да. там вот в основном даже больше на девочек, да, по-моему, да, вот да. направлена? Вакцина на сегодня есть. Вакцина носит только профилактический характер. Она э, рекомендуется как вакцина для профилактики инфекции, но не для лечения. Это две группы вакцин, бивалентная вакцина и четырехвалентная вакцина. Четырехвалентная вакцина она действует на основные штаммы вируса папиллома человека, который вызывает рак шейки матки. И вернемся все-таки ко мне 16-летнему. Да? Допустим, вот я еще не веду половую жизнь, никаких у меня там врожденных заболеваний передавшихся мне от мамы у меня, допустим, нет. И для того, чтобы мне начать половую жизнь, я должен пользоваться презервативом. Потом, значит, я взрослею и понимаю, что где-то к годам к 24 я там хочу как бы вот уже жениться и нашел ту девушку. мы должны вместе пойти к доктору, там, я не знаю, это, венерологу, там, допустим, и вот полностью про прообследоваться на все заболевания. Вы сказали, что их около 20, да, каких-то там распространенных. Для того, чтобы понять, нет ли вот всех этих заболеваний и можем ли мы, здоровы ли мы. Да. Конечно, если идет речь о обследовании, то обследование не проводит. Вы можете пожелать обследоваться на все 20 и так далее видов заболеваний. Mm -hmm. Это я только основную, основную группу заболеваний. Но основные эти заболевания, которые я перечислила, они имеют клинические проявления. Поэтому если нет симптомов заболевания, то на эти инфекции не проверяется. Но есть понятие планирования беременности, есть понятие супружеская пара, когда действительно женщина и... Мужчины идут к урологу и гинекологу, которые обследуют их, в том числе на инфекции, передающиеся половым путем, даже без клинических проявлений этих инфекций у молодой пары. И насколько вот сейчас все методы, которые есть в Украине, они эффективны, и мы действительно найдем то заболевание, которое мешает нам там зачать ребенка или там мешает ребенку потом развиваться, потому что у нас там, допустим, там была там внематочная беременность, следующая беременность там она была прервана, ну то есть как сказать, когда беременность сама по себе прерывается, это Замершая беременность, самопроизводная, невынашивание да, не да, беременности. Да, не беременности. И мы понимаем, что это заболевание, допустим, называется там хламидиоз. И мы приходим к доктору, а он говорит, нет у вас хламидиоза. Вот он в каком-то таком состоянии, там, не, вот не, не в активном. Не было переохлаждения, не было стрессов, не было чего там не было еще там, чтобы он как-то проявился. И силы есть, и энергии и все. Угу. Вот он ну, где-то там вот сидит себе и все. На сегодня это, это действительно так. Гинекология она приближена к европейским стандартам, благодаря в том числе наличию клинических протоколов. То есть доктор, к которому вы приходите, он действует согласно клиническому протоколу, который так и называется, заболевания, передающиеся половым путем, их профилактика и лечение. То есть он вас обследует по стандартам. Стандартом обследования большинства инфекций, передающихся половым путем, являются ДНК-методы, то есть полимеразная цепная реакция. То есть вы Возбудителя, не антител. То есть <связывающие> таким образом доктор вам действительно скажет, была ли у вас инфекция, она есть, есть ли признаки перенесенного инфекционного фактора, или сейчас есть острая фаза инфекции. Хорошо, доктор сказал, допустим заболевание это есть, потом мы начинаем лечиться, да, для того чтобы все-таки да. э -э ребенка родить. Насколько потом этот способ лечения эффективен, не залечивание, а как бы вот угнетение этого вируса, а действительно вот прошел там курс, там не знаю, там три месяца. И через полгода мы сдаем анализы, и он говорит: нету. Значит, эффективным максимально будет курс лечения, если эта инфекция впервые была выявлена. Чем больше рецидивов инфекций, эпизодов воспалительных процессов, тем выше вероятность необратимых изменений то есть спаечного процесса, хронизации процесса и тогда лечение действительно сложное. При остром процессе этих инфекций лечение не представляет трудностей. Если вы правильно принимаете препарат согласно схеме, то вы обязательно вылечитесь. А если мы не лечимся, что страдает вот, там не знаю, самое главное, самое важное, на что эти заболевания, которые передаются половым путем, влияют? Прежде всего, если коротко остановиться, то они влияют на репродуктивную систему. То есть основным основной причиной допустим, бесплодие, обусловленного трубным фактором, связанное с непроходимостью маточных труб, на сегодня большинство ученых все-таки связывают с инфекциями, передающимися половым путем. Потому что именно инфекции, передающиеся половым путем, особенно рецидивы инфекции, вызывают необратимые изменения. В том числе и эпителия маточных, труб влияет на транспортную функцию и на гормональную функцию. А, мы сейчас говорим больше про женщину. А вот как бы про, про мужчину. А доктор э, Акушер-гинеколог может рассказать, что там у мужчины происходит, если ну, там, не обращать внимания там, на какое-то там покалывание или какой-то дискомфорт? Э, острые э, инфекции, передающиеся половым путем, они на сегодня как правило, находится в ассоциации с другими микроорганизмами. То есть сама по себе одна инфекция, она сегодня не существует. На сегодня на первом плане микс инфекций. Поэтому клинические проявления, конечно, в большинстве случаев есть. Но у некоторых мужчин все-таки имеет место хронические процессы или персистирующая инфекция, когда нет клиники. Тогда врач может заподозрить эту инфекцию, в том числе и по нарушению либо половой функции, либо репродуктивной. И проверить мужчину. А каким образом а лечиться, если женщина уже беременна, и вот вдруг как-то вот появились какие-то симптомы, а там уже идет беременность, что делать? Если есть инфекция сама по себе, она не может быть рассмотрена, если нет воспаления. То есть, если у женщины есть заболевание, то есть воспаление, вызванное инфекцией, передающейся половым путем, и идет речь о беременности, то в зависимости от триместра беременности э Существуют препараты, которые разрешены для применения. Это не первая группа А, то есть это не абсолютно безопасные для женщины препараты, они входят в группу Б, но эти препараты есть, в том числе и антибактериальные, как правило, это группы макролидов. А, насколько вот герпес, если вот рассмотреть его, а, ну, раньше как там было, там, ну, там герпес на губе, ну, там через 7 дней проходит. Он на что-то более серьезное влияет в организме человека, оказывает влияние негативно? Или все-таки это какое-то вот такое заболевание вирусное, которое вот оно там все время с человеком, он же не вылечивается, да, по-моему, герпес? Герпес можно вылечить, но это все зависит от иммунного статуса макроорганизма, то есть человека, в случае которого мы сейчас рассматриваем. То есть если идет речь о персистирующей носительстве герпесовирусной инфекции, то она может быть опасна у человека с ослабленным иммунным статусом. Она может вызвать генерализацию процесса с поражением внутренних органов, как правило, паренхематозных, то есть печени, почек и так далее, нервных ганглиев у женщины это поражение репродуктивного тракта, то есть генитальный герпес. Если женщина в этот момент э, планирует беременность, и беременность наступила в активную фазу герпеса, то ребенок тоже может быть инфицирован, и внутриутробная инфекция э, может быть, настолько генерализованный, что ребенок родится с признаками опять-такого же гепатита или поражения почек, пневмонии, а может быть, даже и сепсиса. Поэтому для женщин это опасно. Uh -huh. а вы сказали, что сейчас заболевания, они как бы ну, не стоят, не есть одни. К ним еще какие-то другие да, там, заболевания при, uh -huh. все-таки при, примыкают. Насколько они сейчас там, чувствительны к антибиотикам, если там там. 20 лет назад вот эти антибиотики помогали, то сейчас в 2015 году же антибиотики могут вылечить заболевание? Или все-таки тоже что-то меняется в лечении? Есть привыкание какое-то, не реакция вообще там болезни на антибиотики? Вот это привыкание, слово, оно может быть вызвано тем, что инфекция переходит от одного полового партнера к другому. У полового партнера свой микробиоциноз, то есть свои другие инфекции. Он уже лечил какие-то сопутствующие проблемы, там пневмонию, отит, бронхит, антибиотикотерапии, к этому и будет резистентность резистентность антибактериальных препаратов. Но всегда во всем мире у нас в Украине есть препараты резерва. То есть те препараты, которые доктора оставляют в случае привыкания, в случае устойчивости. И мы ими пользуемся в трудных случаях. То есть, конечно же, мы имеем возможность вылечить любую инфекцию, передающуюся половым путем. А, панацея от всех заболеваний, передающихся полевым, по половым путем, это э, есть э, презерватив. Или сейчас уже современная медицина говорит: да нет, все-таки вот не, не так уж они и, э, ну там, останавливают все. Нет, действительно, самым надежным методом лечения является профилактика. Надежная профилактика это э, и сейчас, и сегодня является презерватив. Единственное, что мы сейчас уже знаем, и большинство наших пациентов знают, что презерватив не предохраняет от вируса папиллома человека. Тут должен быть определенный образ жизни. А насколько безопасны наши современные там э, виды развлечений, гидропарки, аквапарки, э, бассейны, которые строятся в, в, там, в невероятных количествах? Там все вот так вот на высоком уровне, и ты можешь сходить и действительно оздоровиться, а не наоборот? Я не эксперт. Я э, доктор, то есть я отвечаю только за свою отрасль. Не могу сказать, насколько они безопасны. Конечно, риск существует. Даже если это не наши гидропарки, то где-то в другой стране мы можем э, нарушить режим или там нарушен режим. Э, важное в, в инфицировании, то есть возникновении заболевания при проникновении инфекции, это нарушение тканевого барьера. То есть если у человека есть повреждение кожных покровов, защитного барьера, то вероятность инфицирования у него высока. Uh -huh. Определенным методом профилактики является после бассейна, это является принятие обыкновенного душа. То есть если мы смоем вирус или бактерию или грибок большим потоком воды, чистой, то уже и наши кожные покровы целостны, и у нас достаточный иммунный защитный барьер, то инфицирование, как правило, не произойдет. Вот как-то обидно, что есть только одна вакцина, получается, от вируса папилломы человека. Угу. Не придумали еще от вируса там хламидиоза вакцину, гонореи, сифилиза и так далее, и так далее. Нет никаких вот прививок, вот, а, укололся и все. Дело в том, что вакцина от этих инфекций она не имеет возможности существовать, потому что, как правило, нету достаточно недлительный иммунитет. Поэтому э, вакцинация тут не нужна. А вирус папиллома человека, почему есть вакцина? Потому что у человека э, вирус папиллома человека тропен только к эпителию. Э, в крови нет антител. И поэтому необходима вакцинация, чтобы человек был защищен. Что касается хламидийной инфекции, то в ответ на хламидию э, вырабатываются антитела. Есть иммунитет. И в принципе, э, если... Э, наш пациент знает, что такое лечение хламидийной инфекции, он примет меры и никогда больше ей не будет болеть. Я правильно вас понял, да, что вот все вот эти заболевания, которые передаются половым путем, они вот и вызывают другие какие-то заболевания, сугубо там женские, и которые потом занимается там акушер, допустим, гинеколог. Они как бы вот на первом месте. Мы лечим как инфекции. Если эти инфекции относятся, допустим, к инфекциям первой группы, да, то только обнаружение самой инфекции, допустим, трихомонады да, в генитальном тракте мужчины или женщины является показанием к лечению. А некоторые мы лечим заболевания. Вот, допустим, если рассматривать группу урогенитальных микоплазм, Обнаружение самой инфекции в генитальном тракте мужчины и женщины не является показанием к лечению. То есть если только есть заболевание, которое вызвано этой инфекцией, а именно воспаление, тогда мы занимаемся лечением. Это же относится э, вообще к э, микробиоцинозу влагалища или микрообиоциноз генитального тракта мужчины. Это очень сложная экосистема. И обнаружение просто микоплазмы или кандиды самой по себе не является показанием к лечению. То есть нужно понимать, что такое норма, что такое патология. Доктор это понимает. Угу. И лечит заболевания. А какие сейчас современные заболевания еще есть, с которыми вы сталкиваетесь? И количество ваших встреч с этим заболеванием вот с каждым годом увеличивается. На что нужно женщине современной сейчас? Обратите внимание, Допустим, это не только из-за инфекций, которые передаются половым путем, а из-за чего-то еще. Из-за чего? Если рассматривать амбулаторную помощь, то основную группу заболеваний, с которыми сталкивается врач в условиях амбулатории, то есть поликлиники или женской консультации, все-таки составляют воспалительные процессы. Вторую группу, с которой сталкивается доктор и которая имеет достаточно большие последствия, и сейчас очень распространена, это предраковые процессы и онкопроцессы. Так? Третья группа – это бесплодие. И дальше уже бахаревидные заболевания матки, придатков матки. Основная группа патологий. А вот а, онкозаболевание, ну и а, рак, а, с ним ты уже сталкиваешься тогда, когда он есть, да, получается? А, нет никаких методов исследования, чтобы каждый год приходить, сдавать какие-то анализы, а, я не знаю, что такое, там, соскобы, там, как-то это называется, или какие-то другие там а, способы, для того, чтобы найти это заболевание на маленьких-маленьких каких-то стадиях и быстро с ним распрощаться? профилактика всех заболеваний онкологических генитального тракта и профилактика предраковых процессов – это основная задача акушерогинеколога. гинеколога То есть каждый прием врача он направлен на профилактику прежде всего предраковых процессов. И обязательным обследованием у нас на Украине и в Европе, согласно и клиническим протоколам и европейским стандартам, является онкоскрининг, то есть цитологическое исследование шейки матки, кальпоскопия, осмотр молочных желез, проведение УЗИ, а уже после 40 лет маммографии для выявления именно э, опухолей угу. он онкологии а вот этот вот скрининг то есть вот э, ну я понимаю что э, взять его легко да вот выполнить да, в, да. а в лаборатории так ли э, разберутся есть ли такие специалисты есть ли такие там реактивы и оборудование в лаборатории что они действительно найдут если там что-то есть они а просто там поставят галочку там соответствует норме для каждого уровня Оказание медицинской помощи, а не э, медицинская помощь по качеству обслуживания и по нагрузке и по э, уровню медицинского персонала э, она распределена на уровне. Существуют свои методы обследования. То есть, если это первое звено амбулаторное э, в условиях э, далеких от э, современных, то э, самое элементарное проведение осмотра э, женщины в зеркалах, взятие цитологического анализа, даже без проведения расширенной кольпоскопии а просто пробы с люголем, дает возможность 100% предотвратить предраковый процесс. То есть правильно поставить диагноз и пролечить в тех условиях, которые есть. Главное Нет. пациента не упустить, а проинформировать о результатах обследования. То есть, если выявлен процесс, если что-то насторожило доктору, то быстро проинформировать, в том числе и в телефонном режиме. То есть донести. Ну, наверное, все-таки нам нужно э, сейчас сказать какие-то такие прописные истины для вас, как для акушера-гинеколога. Э, как часто должна женщина э, ходить на прием к доктору-гинекологу, э, даже если у нее все в порядке, и она считает, что там на 150%? Я считаю, и мое мнение также точно сходится и с нашими протоколами, что женщина обязательно должна посещать акушера-гинеколога один раз в год, не реже. Ну и по мере возникновения жалоб. А сейчас какие-то заболевания молодеют так, ну, по моему это вот как раз термин такой вот более врачебный mm -hmm. такой, вот, что некоторые там заболевания уже проявляются там, а, уже не у девушек, а уже там у девочек. На что обратить внимание родителям нужно? Если родители должны обращать на, в период полового созревания, на развитие ребенка. То есть, если на менструальную функцию, если есть какие-то проблемы с началом первой менструации, если у девочки есть избыточный вес, и если есть какая-то эндокринная патология, значит, они, конечно же, ведут ребенка к доктору, к педиатру, к детскому гинекологу. Насчет возраста заболеваний, опять-таки, как не печально, мы все время возвращаемся к... К этому, э, этому заболеванию то молодеют, это в кавычках, сейчас онкологические процессы, в том числе и рак шейки матки. Э, раком шейки матки на сегодня в мире каждый год заболевают 500 тысяч женщин, и средний возраст рака шейки матки на сегодня составляет 35-45 лет. А, вы могли бы сказать, с чем это связано? Вот это заболевание рак шейки матки. Это связано все с той же тем, которую мы с вами с самого начала начали обсуждать. То есть раннее начало половой жизни, частая смена половых партнеров, отсутствие достаточной медицинской помощи, пренебрегание средствами контрацепции и лечной гигиены приводит к тому, что рецидивирует воспалительные процессы. Это приводит к предроковым процессам шейки матки, а не посещение врача-гинеколога, в общем-то, приводит к катастрофе. А, ну если а, каждая женщина должна гинеколога посещать хотя бы раз в год, я думаю, что здесь в студии мы будем встречаться с гинекологом чаще для того, чтобы, а, говорить о разных заболеваниях, с которыми вы сталкиваетесь. Ну и женщина а, сталкивается. Сегодня у нас в студии була Лариса Ожабицька, це акушер-гінеколог. Дякую вам. Дякую. вам. Це була країна здоров'я і до телеглядачаів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.